Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем в нашу студію сьогодні є Олексій Бадр, фотограф. Вітаю вас. Здравствуйте. Олексій, розкажіть, будь ласка, чому ви взагалі вирішили стати фотографом? Вісім років тому, коли я почав вже професіонально займатися цим питанням, взагалі фотографії я займаюся з дитинства, як от у багатьох, коли-то батьки подарували фотоапарат там, зі шкільної скам'ї в 4 класі, як положено. Там темная комната, красный фонарь, это все было, но это было на любительском уровне. Восемь лет назад, работая главным бухгалтером на трех предприятиях одновременно, я понимал, что это не мое, я более творческий человек внутри, надо что-то с этим делать. Плюс у меня есть образование психолога, которое как бы до конца не применилось в сфере просто психологии. И когда я занялся фотографии, когда я начал изучать этот вопрос э, и начал его сопоставлять с психологией, стало очень интересно, интересно именно снимать портреты, потом как оказалось помогать людям. От скажите вопросе. так, э, ну незримый трохи шлях. От э, вы отримали профессию психолога, угу. але работали бухгалтером. Э, ну знаете как. Такі Господні ми так сложилася е, ситуація, що в тот момент нужно було кормити сім'ю. Тобто ви вже отримали психологічну освіту, а працювали все ж таки. Да, а да. От скажіть, а коли ви поєднали фотографію і психологію, угу. от перший, саме перший ваш досвід. Пам'ятаєте, можете про це розповісти? Так, да, звісно. Е, була ситуація, коли ну, моя знакома ну, женщина да, обратилась Ну, Узнала о том, что я начинаю как бы заниматься этим вопросом, обратилась с помощью, ну, за помощью, вернее, чтобы ее подружке да, помочь, ну, попробовать решить вот, внутренние какие-то проблемы с помощью вот так называемой фототерапии, которой я занимался. Вот ей было 18 лет на тот момент. Мы пообщались, мы занимались фототерапией. Вот. и в итоге результатом этого человек ушел абсолютно с другим выражением лица, с другим блеском и выражением глаз. Вот и как оказалось, мы общались потом дальше с этим человеком, в корне изменилась жизнь кардинально, скажем так. А, ну зараз, это было так загально, а вот угу. детальнейшее. Пришла до вас людина с угу. проблемой, вы говорите, какие внутренние конфликты? Угу. А чим може допомогти фотографія виявити ці проблеми mm -hmm. так, щоб потім змінитися? І буквально за декілька, я так розумію, за годину спілкування та фотосесії, mm -hmm. а зовсім по іншому поглянути на себе і змінити життя? Uh, ну, як правило, це не година, а три. Ну так вот сложилось, что где-то в районе трех часов э, обычно работаем. То есть мы общаемся сначала. То есть фотосессия, как в типичном понимании этого слова, она не совсем корректна в этой ситуации, потому что сначала мы долго разговариваем. Вот. И э, почему э, получается в итоге помощь? Почему? Потому что э, мы с помощью разговоров, с помощью фотографий, с помощью взгляда на себя со стороны. Плюс э, мы э, начинаем понимать, какой человек, не просто который он сверху, а какой он внутри. Это раз. Во-вторых, человек сам начинает понимать, зачастую это тоже не так просто, какой он внутри. О, он это обнаруживает. Потом, когда э, это все поднимается на поверхность, мы стараемся сделать так, чтобы он подружился с этим своим внутренним я и дальше с этим жил. Тобто, в принципі, в процесі бесіди uh -huh. до вас приходять, ну, напевно, вже тоді як до психолога, а фотографія це такий бонус, так? з ні совсім. Але ж да. до вас uh -huh. приходять, ви консультуєте людину, розмовляєте з нею. Uh -huh. І в процесі розмови робите фото. Uh -huh. Тобто, на кожному етапі розмови нове фото. Так, я розумію? А не совсем, давайте я немножко поясню. Давайте, расскажите, а, Значит, этим. происходит следующая ситуация. Вот, ну то есть фототерапия это достаточно широкое понятие, если брать психологию, то то, как я это делаю, да, тот, тот раздел, которым я занимаюсь, есть два направления. Первое направление это когда человеку важно очень в этот момент просто на себя посмотреть со стороны, увидеть, какой он обычный со стороны. Ну, то есть всем мы, всем нам известно, да, когда мы смотрим на какого-то человека, да, мы начинаем видеть и понимать, какой он, ну, в той или иной степени, насколько мы как бы можем это делать, вот. А себя со стороны мы не видим, вот. И э, вот в одном из разделе вот того чего я делаю, э, мы пытаемся посмотреть на себя со стороны. То есть мы садимся просто друг напротив друга, я беру в руки камеру и снимаю. Мы разговариваем, и я снимаю просто в процессе разговора. Выходят определенный ряд фотографий, тогда их получается много. Вот. И человек может по, ну, просто со стороны посмотреть, потом он может увидеть, ну, он помнит, о чем мы говорили, и как он на это реагировал со стороны. Вот. И для многих это бывает очень таким большим откровением, какой он со стороны. Ну, а вот э, зачастую кореакция разная. Но Сейчас бывает, о боже, это и я! Это насправді я? Да. Це, це бывает. Шах, ой, гарна, чи я гарний, да? Ну, смотрите, вот в этом направлении за второй еще не говорил, да? Вот в этом направлении э, зачастую э, там не сколько красивость важна в фотографии. Нет, я, я имею в виду а, а сама поведенку людей. Угу. Так. А, ну, как правило, люди э, в шоке. Просто в шоці? Тобто ну, не то есть, ну, не негативному? Ну, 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 от, как бы, от... Здивовані, що це вони? Так. Да. Тобто люди, в принципі, на ваш погляд, ну, за досвідом вже, угу. да, себе взагалі не бачать, не оцінюють? І... Ні, є абсолютно різні люди, але зачастую, да, от із тих, хто, з ким ми працювали саме в цьому напрямку, зачастую вони е, бувають ну, шокувані, тому що вони о себе мали одне представлення, Как оказалось, это выглядит не совсем так, как они думают. Добре, вот они побачили, какие они на с точки зрения фотоаппарата. Угу. Можно ну, маленькую так. ремарку, да? То есть фотоаппарат – это зеркало. Так, але ж там трошки. Нет, в принципе, Навопаки. это зеркало. Нет, я понимаю, что оно переворачивается и так далее, это технич... техническая сторона. Но фотоаппарат – это простое зеркало, которое есть. Оно не прибавляет, не убавляет, не меняет что-то. То есть какой человек есть по факту, такой он и есть на фотографии. Да, я понимаю, что мы можем с помощью определенных каких-то Ну, может его. Я имею в виду психологически. Допустим. Угу. А вот а, людина побачила. Угу. Что далее? А, ну, используя этот метод, как бы он тоже не всегда, да, вот их, их два вот, второй я чаще использую. А первый, как правило, я использую для тех, кто ну, как бы готов сам с собой продолжать работать дальше. То есть он увидел, он понял, проанализировал, дальше что-то делает. Ну, либо мы вместе разговариваем, либо он пошел с этим и дальше переваривает. Вот. А есть второй метод, который либо он может быть следующим после этого. В этой ситуации, наоборот, мы сначала разговариваем, мы пытаемся понять вместе, ну, если человеку это нужно, да, помощь какая-то, определиться, какой он там внутри. Потому что зачастую мы сверху одни, внутри мы другие, и зачастую даже не знаем, какие мы там, ну, как мы туда просто некогда там разбираться. Вот ну как какие-то мы привыкли, как-то так мы и живем. Вот. И, вот, этот, вот это внутреннее мы пытаемся понять, какое оно, да, и потом как-то проявить. Вот вдвоем садимся и разбираемся, как это проявить, в итоге визуализировать. То есть вы э, намагаетесь поединять внутреннее и сделать это внешним? Да, то есть если, допустим, попробовать э, провести аналогию с классическим портретом, то эта э, ситуация происходит следующим образом. Классический портрет, он, как правило... Э, показать человека его таким как он есть показывает для ми, миру себя только его отличительная особенность в этом вот какая его индивидуальность в этом ну, это классический как бы вариант а я стараюсь найти вместе с этим человеком его вот ту я которая спрятана внутри достать это на поверхность и это уже показать то есть самое самое которое потаенное спрятано внутри это уже достать наверх и показать то есть это минимальная задача вот этого второго Способа, а так. Были такие случаи, когда вы поняли, что не треба это делать? Да. Можете рассказать. каком это было выпадку? Скажем так, вот эта методика, она больше, вот хоть и слово терапия, да, существует как бы лечение, да, по сути. А вот это больше коррекционный способ. То есть это не способ лечить. Поэтому бывают ситуации, когда человек как бы хочет что-то делать, да, но я начинаю понимать, что ему нужна более глубокая специализация, ну, реальный психолог, который занимается с проблемами. Вот. А, то тогда я понимаю, что важно, чтобы она, этот человек да, обратился именно к, ну, к специалисту, который может глубже с этим заниматься, с этой проблемой и решать эти вопросы. Для того, чтобы не будоражить вот то, что есть. очень там глубокие какие-то травмы там или ещё что-то. А, тобто, в принципі ви допомагаєте людям, э, ну, скажімо так, з непроблемною психікою, так, розкрити угу. себе і відчувати себе щасливими, я так розумію від цього. В якій-то степені, да, тому що вот із відзовів, в которі якби как бы, у мене дуже многочислені, многие говорили, э, вот это а, вот саме це слово. Вот. А комусь заважало це в житті? Результат? Так. Ну я не сталкивался с этим. То есть вы не чули просто про а, Нет, у меня обратная связь есть обязательно. То есть я всегда, даже в конце фотосессии там, допустим, человек домой приехал, только я там вот пишу, как ощущение. То есть когда человек отошел, уже себя пришел. То есть мы продолжаем общаться зачастую. Потом мне часто люди пишут отзывы, вот, и мы продолжаем общаться с этими людьми. И я не бросаю, скажем так, вот просто там закончилась фотосессия и все. А от бывает такое, что вот людина пришла до вас, угу. вы с ней раскрыли там ей какой-то внутренний потенциал, ее угу. внутреннее я, и вот ее жизнь кардинально изменилась. Скажем так, это зачастую происходит, потому что, как правило, за вот искренние фотографии, то есть вы спрашивали вот... За что, зачем приходят, да? То есть зачастую приходят за искренние фотографии. То есть то, то, что получается в результате в виде фотографии, очень искренний портрет. И когда получается этот искренний портрет, человеку на себя со стороны и смотреть и приятней, и он становится более удовлетворённый от результата. Вот. И стараясь помочь ему решить вот эти вот проблемы объединения себя внутреннего с внешним то есть вот вторая задача в, вот во втором этом способе это объединить подружить да можно так сказать вот этого, вот это внутреннее я с внешним о а чем такой дисбаланс бывает у людей там мы одни тут инши Со социум он очень сильно давит и э, есть проблем, ну как бы не проблемы, да, вот есть такие способы воспитания, да, которые нас стараются загнать туда глубоко внутрь. их очень много, плюс социум. Я, например, приверженец того, что люди должны все-таки вот этой энергией, которая у них есть внутри, все-таки ее развивать, делиться позитивом, допустим, там, ну, как бы негатив, он, как правило, рождается, когда там внутри что-то глубоко сидит, и оно не может обмениваться энергией. Как правило, когда энергия вот, это, вот этого внутреннего «я» плещет, она, как правило, в позитив выходит. То есть реализованная людина, да, она позитивна. Да, да. да. А ну, мы понимаем, почему приходят к вас люди. Да, отримують mm -hmm. позитив, да? И, и поэтому mm -hmm. энергию додатковую делят. А вот вы, особисто, что от этого получаете? А, честно, мне очень нравится, когда у людей бывает очень хороший ну хорошие результаты, когда они меняют свою жизнь, когда вот, ну, у меня просто ну, были такие яркие, очень яркие случаи, когда ну, вот в корне меняется все, и мне, скажем, очень приятно того, что я смог помочь одному, двум, трем, там сколько человек это будет, я как бы ну, не ставлю там задачи какую-то, да, ну просто мне нравится помогать, вот, я всегда придерживался такой вот мысли о том, что каждый человек должен заниматься тем, ну как, для чего его сюда Бог послал, да, найти это, а потом этим заниматься. Вот поэтому мне кажется, что ну это мое предназначение, мне нравится помогать людям. А и... как вы вот, э, как можно себя ты? что главное в этом? Ну, я могу открыть такую маленькую тайну, да, это не тайна в принципе, это многие об этом говорят, э, успешные люди, и там и книги об этом пишут. Есть две простые задачи, которые нужно выполнить. Первое нужно отбросить мысли в финансах и решить что тебе нравится там, перебрать хобби там еще что- то просто чего бы чем бы ты занимался просто бесплатно всю свою сознательную жизнь. Когда ты это находишь, дальше начать думать о том, как на этом зарабатывать деньги зарабатывать можно на чем, если правильно подумать и сейчас тем более сейчас есть интернет, там другие способы все что угодно, даже просто я люблю кататься на велосипеде, на этом тоже можно зарабатывать деньги. Каким чином? Ну вот, например, возле Рады ездит на велосипеде молодой человек и продает мороженое. Ну, к примеру. Угу. Позитивное не так и ну, пошук. Да. Главное. Да, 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 да. Скажите, вы собираетесь проводить фото-выставку. Угу. Расскажите про это. Это проект, который был предложен и администрации города и области и с отделом культуры мы это обсуждали вот всем очень понравилась эта идея э, идея заключается в следующем в принципе она как бы с одной стороны банальна с другой стороны достаточно интересно если подойти вот с помощью вот этой методики которой я занимаюсь э, название этого проекта это будущее черкас данный будний черкас э, Опять-таки, в чем банальность? Будущее города это те дети, те, те подростки, та молодежь, которая нынешняя. Соответственно, если изучить, о чем они сейчас мыслят, если посмотреть, что они сейчас чувствуют, что они переживают и, может быть, где-то помочь им сориентироваться в этой жизни, это даст в итоге понимание того, каким будет будущее будущее города. А каким чином это можно показать и фотографии? А, опять таки, открывая вот это внутреннее я, мы увидим стремление этого человека. То ли оно светлое, то ли оно темное, да, то ли оно агрессивное, то ли оно позитивное. Как правило, опять таки э Я встречаю все чаще і чаще людей, які мислять світлими категоріями і стремляться вот в последнее время. Ну, Ви ж знаєте, що кажуть подібне, притягує подібне. Ну так. Да. То, можливо, просто коли сама людина мислить позитивно, до неї тягнуться і зустрічаються люди саме позитивні. Може бути. Ну, з опять-таки, в мене був період в житті, коли. Когда... ну, как бы он и сейчас, тоже просто были скачки, когда там больше и меньше это происходит, когда просто вот с меня это льется, позитив вот этот, и ко мне опять-таки притягиваются разные люди, и делясь вот этим позитивом, я вижу, что людям становится легче, они тоже становятся позитивно мыслящими. Не потому, что они изначально такими были, ну, может, они где-то там глубоко внутри, опять-таки, да, были и такими, но с социумом вот это все придавилось, и там не принято там как-то выражать себя, там еще чего-то. Вот. И впоследствии они понимают, что, оказывается, это нормально, это вкусно и приятно. Они начинают, опять-таки, позитивно мыслить, делиться этим с другими и круг ширится. В принципе, если я буду выполнять такую задачу, мне кажется, это очень даже неплохо. А какую вы себе головному мету взагалі ставите в жизни? Ах... Ну, если сильно глобально, да, это вот помощь людям. Вот в решении вот таких вот вещей. То есть обрести свое «я», как правило, мы либо не задумываемся об этом, потому что, нам, ну, как, как правило, нам некогда там еще чего -то. вот. И э, дальше возникает такая ситуация всем известная, да, там вот пятница, социальные сети обваливаются, ура пятница, да, и понедельник обваливаются социальные сети, э, катастрофа понедельник, вот. И э, как бы если каждый человек будет делать то, от чего он получает удовлетворение, то и он будет получать удовлетворение, это он будет приносить пользу себе в качестве, там будет качественнее работать, скажем так, если это о работе говорить. Он будет качественнее, он будет больше приносить социуму тому же, того же, которым вокруг живет, опять таки городу, стране и так далее. А еще в результате э, этой теории угу. э, вот такой, когда мы все мы работаем... Коли нам ну, до душі, uh -huh. так, тоді ми плідно це робимо і багато, гарний результат даємо. Uh -huh. То в результаті цієї теорії взагалі виявилося, що весь світ живе не так, як потрібно. І, в принципі, багато чого ну, зайво. Ну, а разве це не секрет? Як, <світ> так і є. А як ви вважаєте, а, ну, чи дозволять це зробити, щоб люди усі жили щасливо і так, як їм подобається? Ну, смотрите. во-первых, э... где же система не работает. Работает все. Смотрите, допустим, предположим, да, я хозяин предприятия какого-то, да, и у меня есть там 50% людей, которые там удовлетворение получают от своей работы и в удовольствие это все делают. И 50%, которые не любят свою работу, они просто ходят, потому что я им плачу хорошую зарплату. Скажите, пожалуйста, через сколько я поменяю эти 50? Неведомо. Если я хозяин. Заложить в новых кадров и вашей заинтересованности. Але, возвращаясь до вашей выставкой, якую uh -huh. а, вы знаете, какую корость можно маты для для общества, для черкашиного вот, в данном случае. Uh -huh. uh, ну, смотрите, во-первых, это может дать интересные мысли для того же руководства, потому что когда вот я был губернатором на круглом столе, да, мы поднимали вот этот вопрос. Ему очень понравилась эта идея. Там даже обсудили потом дальнейшее развитие этого. Даже вполне вероятно, что это даже такой визитивкой может стать города, вот эта выставка. Вот. Скорее всего, что это даст возможность размышлять на тему, где-то, может быть, что-то мы делаем так, где-то что-то не так, может где-то подкорректировать вот, работу саму. Да? А где-то, может быть, это поможет самим тем людям, которые попадут в этот проект, с чем-то разобраться и самим направление выбрать более правильно. Почему я об этом говорю? Потому что ну, есть такая проблема, раз мы уже как бы говорим откровенно, есть такая проблема у молодежи, они не могут определиться в жизни. То есть были у меня такие случаи, когда приходит ко мне девочка, ей 12 лет, красиво, все хорошо, но у нее страх в глазах. Я пытался понять ну, какие-то обиды или еще там, мальчики, там, еще ну, банальные проблемы. Нет, она мне говорит все очень, честно, все очень честно и понятно. Я не знаю, что мне буду завтра делать. Я заканчиваю школу. Да, мне там мама рекомендует там, поступить в такой вуз там, и так далее. Ну, я не совсем согласна с этим, я не знаю, что с этим дальше делать. И это достаточно большая проблема, которая существует. Я понимаю, есть как бы определенный круг людей, у которых прописано все уже там до старости, у детей в том числе, но у большинства этого нет. И почему? Вот вы задали вопрос, да, вот я был психологом, образование получил психолога, работал где-то, такое большинство людей. Вот, поэтому помочь где-то, может быть, понять вот это вот свое я, свое, и отсюда понять свое предназначение, отсюда выстроить уже свою дальнейшую жизнь, в том числе и рабочую деятельность свою. Ну, может быть, это тоже поможет. Где-то там получится осуществить. Кто сможет принять участие в вашей выставке, в вашем эксперименте, я так разумею? <laughs> проект, пусть будет эксперимент. Да, проект. Проект. А, в принципе, любой житель города и области. Каким а... чином потрапить до а, Есть сайт а... На моєму сайті це є е, інформація, є Тей сайт е, Олексій Нет, а, Бадер. Бадер просто www.bader.org.ua Ну або просто в пошуку да, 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 Олексій да, да. Бадер і можна знайти е, інформацію про вашу да, виставку і зареєструватися. Да, там можна зареєструватися, і все. А які, за яким критерієм ви обираєте учасників? Е, ну, поскольку В принципе, все люди разные с одной стороны, все они очень интересные с другой стороны, но хочется все-таки сделать проект, чтобы он был какой-то немного разносторонний, разные бокий и интересный с другой Сколько стороны. Сколько уже участников у вас зарегистрировалось? Ну, более 100 людей. Более 100. Вековик обмежения есть? Это где-то с 4 лет детки и до ну, 25-30 лет, в принципе, там уже смотрим просто потому, как, насколько там вот это ярко выраженная, может быть, сформированность, то есть, может, нет смысла, как бы, вот лучше помоложе туда смотреть. То есть, где-то вот в этих, то есть, где-то с 4 лет до 30. И а, сколько людей вы оберете? Ну, планируется пока 20, вот, но, может быть, эти рамки будут немного расширены. Скажите, а если повернуться до вашего початку этой mm -hmm. деятельности, а, вы на собі експериментували? себе экспериментировали? себя фотографировали? <гум> себя я не фотографировал, ну вот а как-то так, ну, не знаю. На себе эксперименты наставлять? Это дело не в этом, дело в том, что просто как бы самого себя фотографировать как-то у меня не, не дошли руки до этого, скажем так. Ну, а як уважаю это была всего корость Не знаю, не задумувався. А першим, ну вибачте, я так в лапках ну, під дослідним у вас хто був? От ви ж почали з чогось експериментувати, тобто це ж не так, що ви все, я вже професіонал, зразу у вас клієнти пішли, так? Угу. Ну, тобто спочатку я просто как бы, зайнявся фотографією з точки зору просто фотографії. Угу. Ну, то есть, Я знімав, ну як как би бы, починав з природи, потім люди, портрети, все більше і більше стало портретів. Детских портретов, взрослых портретов, ну взрослых как бы, со, совсем взрослых не так много, а вот, ну подростки, ну где-то там до 35, где-то <сёк> вот основной контингент вот такой. Вот, и э, первый, да, ну как бы первый вот прям вот так чтобы хоп сразу, и то нет, то есть я постепенно просто углублял. Mm -hmm. Мені старалась хаті хотілося. Тобто сделать... все вийшло поступово? Все іскренні і іскріні. Тобто, я старалася до цього. Коротке дуже да? да? запитання. От на вулиці зараз ходите. Ви ж бачите вже портрети, в принципі, над якими потрібно або не потрібно працювати? Ну, не зовсім так критично, але зачастую да. так. Вот. Іноді виділить світ, якийсь взгляд, какой вот, какой, ну, чоловіка, іноді хочеться вот, просто його встановити, і вот, можна зробити ваш портрет. Іноді буває таке Ну, Я бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, ви допомагали все більше і більше кількості людей. Спасибо. І все це сприяло на благо всій, напевно, нашій державі, так і землі в цілому. Да. Дякую вам за цю відверту розмову. Дякую нашим телеглядачам. Це була програма відверта розмова. До побачення.